Не пиши ничего, он скриншотит и потом напишет то, что у нас мат и дисколовит. И я тебя прошу. Вроде закрыли, нет. Видосы. Они, у них щелка нет, зачем мы открываем? Начало раунда! Он сейчас откроет нас, я тебе отвечаю. Но он может неожиданно открыть флеш-контроль. Пиздаха я. Под балконом никого. Тебе там хорошо? Ждешь, пока другие сдохнут? Нет. Под балконом еще. Балкон есть где-то. Где-то за тройным или ж. Блять, под балконом. Возле подвала коробка. Первая. В угол стань, Марисол, в угол стань. Я инфу дал. Так, это нейма давай. Блять. Первый, возле фонтана. Первый сверху. Балкон вы бьете, что флешка. Второй балкон. Да я слишком родовой. Балкон в ключе. Я могу дым. Прострел сделай, Я могу дым дать. За вторыми, за столом. Сделай прострел. Плоту, первый. Бой первый. 10 секунд. Ну, зайдите, ну что вы делаете? Команда Браво победила! Что, тебе нельзя умирать. Да они закрыли, я не видел, это пиздец. Начало Слушай, я тебе раунда! 100 раз сказал, они типа не закроют, чекайте. Но я убегал, блядь, не успел. Кая, аккуратно. Вот сюда вырисовал, я что не просил стать. Вот сюда, блядь. Я думаю, там. Стой. Флешки даем. Смог дай, закрой балкон. Я кидаю смог, флешки раскидываешь, не закройте один. Не закрой. И... Откажешь, когда ты закинул? Пускай не стоит. Не закрыл. Двое близко оба. Еще Первые. Вторые. Команда Браво победила! А нахуй ты прыгаешь, можно. Нахуй вы... Надо было сразу зайти. Закрой ебал. Вы флешки. Блять, низ, не умирайте, это, блять, он открывает низ, просто, блять, я не знаю, я пошел низ. Сказали, смог раскинет, блять, не зайти под флешки, блять. Нахуй вы зашли все по одному, блять. Я раскинул флешки, что я зашел Балкон за 2 ним. пули дал. Я отстрелял. С двойными. Забрал ящиком. Идите вчетвером вниз. Слышь, плюс один смог откинь наверх. Один смог наверх откинь. Я флешку дам, чтобы они подумали вверх. Не И пойдем вниз вчетвером. Не сможешь дать, да, короче? Нет. Ну не все равно инфа есть, что мы до хуйня внизу. 40 секунд. Забрал. Я могу сейчас, можем вверх перетянуться. Куда? Вверх можем перетянуться. Нахуй ты заходишь, Леха, что ты делаешь? Ну, я понял вас. Откинь смог быстро, флюса. 13 секунд. Я флеш дал. Ну заходите, я флеш дал. Флеш еще дал. Стань. За вторыми. Браво победила! Короче, Славик, больше флешки не выкинь с своего инвентаря и Пойдем Начало раунда. пошли. Это хуйня то, что вы делаете. Вы просто сосете хуй, блядь. Блять, Слушай, дал 2 минуса, мне сразу было зайти. Да, давай я флешки дам, пока флешки дал, полжизни закрыл. Давайте вниз. Кочку разбить, потом зайти. Понял. Ебать, он хейтом прилетел.
лестница, блядь. Лестница дороже. Ну, Зачем вообще было пикать грему, блядь? Да закрой ебало свое нахуй. Сингельман, блядь. Картавая обезьяна, блядь. Давай, ты же пикнул, реально. Нахуй ты пиздишь, долбоёб. Я твою маму ебал. Сделай один хоть килл. Это в следующем раунде убиваться, шалава. я слепой. Ну, больше он... Вторые. Команда Браво победила! Да не возьмем, блядь. Начало раунда! Блядь. Ну, кстати, да, только ноет, блядь, всегда. Балкон не пикает, мы с тобой очень вторые стоит. Первый перешел. Плюс это от меня инфу, да, повер? Дашь? Какой еще поет? Вон, пощи, ты долбоёб. Вторые стоит. Первые нету. Откидывайте. Первые. Первые, вторые. Ну вы тупо хаешки не кидаете, ну типа так не играется. Я возьму дым, да, но блин, он хае не кидается. Я поэтому не люблю дым брать, ведь. Команда Браво победила!